Всем привет! Сегодня мы на море. Море темно-синее, можно сказать черное. Есть люди, которые купаются. Опа! Там видно грот, ударяет о камень, и брызги идут такие. Чайка. О, красота! Купается человек, загорают люди. Море чистое очень. Мы с вами по ступенечкам спускаемся вниз. Такие вот камни, видите? Черновские камни, они действительно черные. Вот такой огромный. Их два, они между собой разделены. Там грот такой. Видите? Ну, красота, конечно. Море вообще цвет очень красивый. Вот их 3 камня таких больших. Вот этот поменьше. И вот такой вот грот между камнями. Там вдалеке корабль.